Олег Кустов. Герой и солнце. Поэма. Женщина на образном языке мифологии представляет всеобщность того, что может быть познано. Герой – это тот, кто приходит, дабы познать. Джозеф Кэмпбелл. Тысячеликий герой. Услышать, что поют аккорды. В своей фаллической красе герой тысячеликий, гордый, такой же слабый, как и все. То зло в вещах, какое миром раздельно правит и гнетет, живую мысль постыдным клиром боится цельности трех нот. Все, что когда-то раскололось и претерпело боль разлук, как трудно обретала голос, как смысл эпох скрещенье рук. По стану разливались блики, закат ласкал его лучом, и слово умещалось в книге, нахмурясь девственным лицом. Понять его, услышать пение, открыть глаза, увидеть свет. Но обезличено ученье, в ком ощущения форм нет. И три, помноженная на шесть, все тот же на пробежке круг, и та же сковывает тяжесть, и тишиной раздавлен звук. Нам ближе и всегда дороже вещь названная, а не зов. И не узнав себя в прохожих, мы все же верим в праотцов. Все сущее да отразится не в нас самих, так в нашей вере. Увидеть значит воплотиться в другом движении и тени. Большое солнце, как усталость, в героя медленно вливалась, и мягким нежным полусветом от плеч к стопам его спускалась. И были мысли о причине, создавшей высшее величие, о женщине в глазах мужчины, герое в каменном обличье. Был нужен тихий этот отблеск, был нужен добрый этот взгляд, чтобы на всплеск ответил отплеск, чтобы стал слышен смех наяд. И каменные одеяния, чтобы свободно пали с плеч, и мраморные изваяния, чтоб обрели тепло и речь. Столь ослепительно сиянье, вдруг озаряющее тьму, из мрака своего блужданья я руку протянул ему. Коснулся солнечного снега, коснулся снежного венца, и светом стал в листве побега, пылинкой на чертах лица. Я вспомнил прошлые народы, костры, пожары площадей, шальные песни о свободе и стоны гибнущих людей. Что время скоро поглотило, что вечность строгая взяла, какая дьявольская сила витала ночью у стола. Осталось притяжение мира, в живых глазах игра ума, аккордом схваченная лира, тоской разъятые дома. И огоньки во тьме дорог, заметки на полях страницы, увидеть значит отразиться, как
водах свет и в слоге Бог.